Добрый день, дорогие подписчики и гости канала. Сегодня с вами я, один из авторов телеграм-канала генерал СВР, генерал-лейтенант службы внешней разведки, тот человек, которого вы знаете как Виктор Михайлович. Сегодня у нас ночь со вторника на среду, с 20 на 21 августа. Я записываю этот ролик. Хочу напомнить, что этот ролик является промежуточным, и вы можете оставить в комментариях к этому ролику свои вопросы, на которые я отвечу уже в пятницу или в субботу, скорее всего в пятницу. Выделю час времени и отвечу на ваши вопросы. Уважаемые зрители и слушатели, вы прекрасно помните, те, кто не помнит, я напомню. Перед тем, как оставить свой вопрос, пишите слово «вопрос» или ставьте знак вопроса. На самые популярные по рейтингам YouTube вопросы я отвечу уже в пятницу, скорее всего. Так, теперь, уважаемые зрители и слушатели, хочу вам напомнить, что у нас существует Patreon, где я отвечаю на практически все вопросы. Подписывайтесь, и ваше любопытство будет удовлетворено. Теперь перейдем к темам. Темы насущные, главные, прежде всего, это, конечно, попытка блокировки YouTube и попытка блокировки Telegram. Telegram – это самое неприятное, на что могло решиться российское руководство. Сначала, вы прекрасно помните, были попытки блокировать Telegram, но тогда не было тех средств и сил для полной блокировки. Теперь российское руководство считает, что располагает достаточными силами и средствами для полной блокировки Telegram на территории России. Решение, как всегда, еще полностью не принято, в отличие от решения по YouTube, которое также находится в состоянии, давайте назовем это наполовину принятым, да? То есть приняли, утвердили, дали задание начинать блокировку, вернее, притормаживать Telegram, ну, фактически блокировать, что там греха таить, у многих операторов уже заблокирован YouTube. Что касается возможности на сегодняшний день пользоваться YouTube, все-таки такие возможности есть. YouTube еще не полностью блокирован, и до сих пор российское руководство находится в не очень понятная ситуация, когда это как YouTube, как код Шрёдингера, да? Помните пресловутый код Шрёдингера, который и жив, и мертв одновременно. Так вот и YouTube в России и жив, и мертв одновременно. Пока российское руководство еще полностью не решило, окончательно вернее, добивать YouTube или не добивать. В то же время основным источником информации для россиян российское руководство считает все же не YouTube, а Telegram, прежде всего политическая информация. Понятно, что Telegram является основным мессенджером на территории Российской Федерации, и те так называемые учения, которые были проведены совсем недавно, по-моему, в ночь с 18 на 19 августа, мы, в принципе, говорили заранее, были и предварительные учения, и в течение 10 дней проводили в целом целый ряд учений, и вот основные с блокировкой во многих регионах российских проводились в ночь с 18 на 19 августа с 12:00 по Москве до 3 часов ночи. Были проблемы у многих с Телеграмом. Телеграм был фактически заблокирован во многих регионах. Результаты этих учений были уже доложены Патрушеву. Патрушев дал свою рецензию, что все замечательно, все прошло хорошо. Будем готовиться к возможной, еще раз повторяю, к возможной блокировке Telegram. Мы со своей стороны приложим все усилия для того, чтобы блокировки Telegram на территории России не произошло. Все-таки нет возможности полностью заблокировать, есть возможность, скажем так, улучшить, в кавычках, понятное дело, в положении дел с доставкой информации для пользователей в Российской Федерации, как считает российское руководство. Так вот, сделать все возможное, чтобы россияне не получали оперативно свежую и понятную информацию о том, что происходит в России и в мире. Российское руководство будет напрягаться в этом направлении, несомненно, и с наибольшими усилиями. Так, теперь перейдем дальше. Перейдем к событиям в Курской области. На сегодняшний день российское руководство не может решить проблему в Курской области. Прямым текстом во время
совещания Николая Патрушева с представителями руководства силового и военного блоков было сказано прямым текстом, еще раз повторяю, это было зафиксировано всеми участниками совещания. Нет возможности в ближайшее время решить проблему в Курской области. Более того, как мы уже писали у нас в телеграм-канале, эксперты при Совете Безопасности говорят о том, что положение может ухудшиться, и Россия может лишиться еще большего количества территорий уже в самое ближайшее время. Как ведет себя российское руководство в подобном случае? Правильно, посылает президента, назначенного президентом двойника Владимира Владимировича Путина, отправляет его сначала в Азербайджан, а потом на обратном пути, соответственно, на Северный Кавказ, где так называемый Путин должен показать и рассказать, что же замечательного происходит в мире, вспомнить победы прошлых времен в борьбе с терроризмом и так далее, и так далее. Все это, конечно, выглядит глупо. Все прекрасно понимают, и осознают, что Россия проиграла в войне в Чечне. Все понимают и знают о просто баснословных контрибуциях, которые платила Россия чеченскому руководству. Все прекрасно понимают, что на территории Чечни на сегодняшний день не действуют законы Российской Федерации. Скажите, пожалуйста, уважаемые зрители и слушатели, если на территории какого-то субъекта не действуют законы Российской Федерации, принадлежит ли этот субъект Российской Федерации? Ну, чисто теоретически у кого-то в головах, вероятно, да. На практике все показывает, что все выглядит кардинальным образом противоположно, да? Не принадлежит. Нет, если не действуют законы, действуют какие-то свои законы, там средневековые, да не суть важно, какие законы, что там действует, но все идет вразрез с законодательством Российской Федерации, с положением дел в России в целом. Вы скажете, что и в России в самой не действуют законы. Я с вами соглашусь. Некоторые законы в России действительно не действуют. Но есть общая рамка системы, которая существует в Российской Федерации, системы власти. Так вот, на территории Чечни не действует и эта рамка системы власти. Не действует. Там у них своя рамка, они там сами распоряжаются своими людьми, своими ресурсами, своими пространствами, территориями. В общем, все делают самостоятельно, вне зависимости от российского руководства. От российского руководства необходимо только получение денежных средств, более ничего. Рассказы так называемого Путина о борьбе с терроризмом, это, конечно, для людей без общего понимания того, что происходит в России. Это, конечно, для того, чтобы запудрить мозги пенсионерам, ну и людям, которые не пытаются сильно вникать. Я понимаю, что есть продвинутые пенсионеры, которые прекрасно понимают, что происходит в стране. Я скажу, что есть такие пенсионеры, которые похлеще молодых и участвуют в политической жизни и составляют значительную часть гражданского общества, да. Но все же в большинстве регионов пенсионеры – это люди, которые в той или иной степени симпатизируют нынешней российской власти и делают все возможное для того, чтобы нарративы, которые транслирует российская власть через пропаганду, было донесено до как можно большего количества людей. К сожалению, это так. К сожалению. Так, уважаемые зрители и слушатели, будем завершать наш выпуск. Вы прекрасно знаете, что этот выпуск в сущности существует для того, чтобы вы могли сформулировать вопросы, на которые я отвечу уже, надеюсь, в пятницу. Ну и, собственно говоря, выслушать необходимую информацию, которая назревает вот буквально на сегодняшний день. То, что касается блокировки мессенджеров, это действительно очень важно. Остаться без глотка свободы, без глотка без глотка информации, да, ну, будем говорить так, в современном мире, объективной и, самое главное, оперативной информации. Это, конечно, ужасно. Это ужасно. Мы сделаем все возможное со своей стороны, чтобы этого не случилось, и чтобы граждане России могли получать информацию вовремя и самую свежую, самую необходимую. Уважаемые зрители и слушатели, хочу вам напомнить, что у нас существует Patreon, где мы отвечаем на все вопросы, а также существует возможность коммуникации.
Более подробно подпишитесь на Patreon. Я думаю, что узнаете гораздо больше. Это, во-первых. А во-вторых, по поводу коммуникации, по поводу, самое главное, сенсаций. В ближайшее время они, безусловно, будут. События в России назревают нешуточные. И, уверяю вас, всем будет интересно. Большое спасибо, что были со мной. Мы вас любим, это искренне, это самое главное. Мы работаем для вас. Всего доброго. До свидания.